Вчера было сделано. Вот такой вот каркасик. Это вот с этой стороны. Вот он. Из деревяшечек, не из профиля, потому что деревяшечки у меня есть, а профиля нет. Вот такой каркасик сюда, с укосинками. Вот. Сейчас последнее заклею. И наконец-таки с заклейкой гипсухи я закончу. Что делает кошка, когда ты подготовил гипсуху, чтобы ее пилить? Правильно. Лежит, помогает. Ну все, поклейка всего, даже вот тут вот, завершена. Теперь осталось штукатурить. Итак, Google, как штукатурить стыки между гипсухой?